Приветствую вас, дорогие гости и подписчики нашего канала. Для всех любителей криминальных историй наш психологический проект «Про нас» предлагает вашему вниманию криминальные истории с участием нарциссов и психопатов, совершенные против членов своей семьи. Как вовремя распознать этих потенциальных преступников, скрывающихся под маской социально благополучных личностей? Чтобы не стать жертвой этих смертельно опасных людей, мы рассказываем на нашем основном канале «Про нас», ссылку на который я дам внизу под этим видео. Также прошу вас не забыть подписаться на наш канал и не забыть поставить лайк авансом, так как это позволяет нам снимать чаще и более качественные видео для вас. Необъяснимое исчезновение Брайса Ласписа. Брайс Ласписа исчез в 2013 году, и этому происшествию предшествовали резкие изменения в его поведении и характере. Брайс Дэвид Ласписа родился и вырос в пригороде Чикаго, небольшом городке Нейпервилл, штат Иллинойс. Мальчик был единственным ребенком в маленькой, но любящей семье. Умный, счастливый и общительный, Брайс с юных лет любил рисовать, был одаренным художником, а также заядлым геймером. Особенно ему нравилось играть на Xbox. Кроме того, Брайс хорошо учился в школе и пользовался уважением среди сверстников. Он такой общительный парень, у него было много друзей, и он часто тусовался с ними, вспоминал про сына Майкл Ласписа. «Он говорил с нами на любую тему», добавила Карен, мать Брайса. Женщина призналась в том, что у ребенка не было от нее никаких секретов. «Открытая книга. Мы всегда говорим, что он получил это от своей мамы, от меня». Семья Ласписа была очень дружной. Брайс чувствовал себя комфортно и делился всей своей жизнью со своими родителями. По крайней мере, они так думали и в это верили. После выхода на пенсию Карен и Майкл Ласписа решили, что хотят переехать в солнечную Калифорнию. После того, как в 2012 году Брайс окончил среднюю школу, семья решилась на переезд. Новым местом жительства стал богатый пляжный городок Лагуна-Нигель, находящийся в округе Ориндж. Вскоре после этого Брайс поступил в колледж Сьерра в Роклине, расположенном примерно в 7 часах езды к северу от Лагуны Нигель. Юноша был намерен изучать графический и промышленный дизайн. Во время первого семестра Брайс познакомился, а затем начал встречаться с однокурсницей Ким Слай. Летом 2013 года Шон Диксон, близкий друг и сосед Брайса, заметил, что его приятель злоупотребляет алкогольными напитками и начал беспокоиться о нем. 19-летний Брайс также начал употреблять Vyvanse, психостимулятор группы амфетаминов. Это вещество обычно используется для лечения синдрома дефицита внимания и гиперактивности, СДВГ, и психоденного переедания. Примечательно, что ни одного из этих диагнозов у Ласписа не было, а значит, не могло быть рецепта. Где Брайс достал лекарство, непонятно. Однако по одной из версий он начал принимать психостимулятор для того, чтобы дольше бодрствовать и вместо сна играть в видеоигры. Среди потенциальных побочных эффектов в Vyvanse упоминается головная боль, головокружение, учащенное сердцебиение, галлюцинации, тошнота, проблемы со сном и раздражительность. Неудивительно, что сочетание психостимулятора с алкоголем оказалось особенно неблагоприятным. К концу августа 2013 года Брайс начал демонстрировать тревожное поведение, которое ранее было для него нехарактерным. Однако всего лишь за 2 недели до странного исчезновения студента все было хорошо. Он провел некоторое время в доме родителей. К 26 августа, когда начался осенний семестр, он вернулся в колледж для продолжения обучения. Больше сына Карен и Майкл не увидели. Брайс посетил занятия, но сверстники заметили у него не самое обычное поведение. Странные поступки. Брайс внезапно отдал Шону свой Xbox и пару бриллиантовых сережек, которые ранее ему подарила мама. Кроме того, он написал другу проникновенное письмо с загадочным текстом. «Я люблю тебя, братан, серьезно. Ты лучший человек, которого я когда-либо встречал. Ты спас мою душу». Позже в тот же день Брайс расстался с Ким, сообщив, что ей будет лучше без него. Брайс, очевидно, хотел что-то сказать своим родителям и собирался поехать домой. Обеспокоенная Ким взяла ключи и позвонила Ласписам.
Девушка сообщила, что она волнуется за Брайса и считает, что ему в таком состоянии не следует водить автомобиль. Однако парень позвонил по телефону и заявил, что Ким просто расстроен из-за расставания. Мама Брайса, Карен, позже вспоминала важную часть их разговора. «Я сказала: Брайс, я волнуюсь. Позволь мне встретиться с тобой завтра. Разреши мне завтра полететь к тебе». Он ответил: «Мама, нет, не бронируйте билеты на самолет, пока я не поговорю с вами, потому что мне есть о чем с вами поговорить». К сожалению, Карен и Майкл так и не узнали, что хотел обсудить с ними единственный сын. Брайс утверждал, что с ним все в порядке. Карен поверила сыну и убедила Ким вернуть ему ключи. Брайс ушел в 23:30, заявив, что возвращается в свою квартиру. Ранним утром 29 августа Карен пропустила входящий звонок от Брайса. Она предположила, что сын просто звонит, чтобы сообщить ей о возвращении в свою квартиру. Однако позже выяснилось, что во время этого звонка мобильный телефон Брайса находился в нескольких часах езды от его квартиры. В 11:00 Карен и Майклу позвонили из страховой компании и сообщили, что ранее этим утром Брайс позвонил в службу помощи на дороге. Как выяснилось, необходимость в этом возникла из-за того, что у него закончился бензин. Произошло это в Баттон-Виллоу, практически на полпути между его квартирой и семейным домом в Лагуна-Нигель. Кристиан, сотрудник сервиса Castro Tire and Truck Services, доставил Брайсу 3 галлона бензина в 9 часов утра. Родители предположили, что после получения помощи их сын направился домой. К полудню от Брайса по-прежнему не было никаких новостей. Дома он все еще не появлялся. Карен позвонила в страховую компанию и попросила соединить ее с Кристианом. К большому облегчению Карен он любезно предложил вернуться в Баттон-Виллоу и проведать ее сына. Как ни странно, Кристиан обнаружил, что Брайс находился точно в том же месте, что и несколько часов назад. Глаза Ласписа выглядели немного красными, но он согласился поговорить с матерью. По телефону парень пообещал, что будет дома к 15:00. Однако в назначенное время на пороге дома родителей Брайс так и не появился. Карен несколько раз звонила сыну, но он не отвечал. В 18:00, после нескольких часов отсутствия вестей от Брайса, его родители заявили об исчезновении сына. Когда полиция проверила местонахождение мобильного телефона Брайса, оказалось, что он все еще находился в Баттон-Виллоу. Парни обнаружили в его автомобиле, припаркованном на обочине дороги, всего в 8 милях от его последнего известного местонахождения. Помощник шерифа Эрнандес поговорил с Брайсом и сообщил ему, что родители очень обеспокоены его состоянием и даже заявили о его пропаже. Брайс показался полицейскому вполне адекватным. Состояние парня не внушало никаких опасений. Ласписа объяснил, что просто расслаблялся и выпускал пар, сидя в припаркованной машине. Он даже сумел пройти полевой тест на трезвость. Когда его спросили, был ли в его Toyota Highlander какие-либо наркотики или алкоголь, Брайс ответил, что нет. Также он согласился, чтобы представители правоохранительных органов произвели обыск его автомобиля. Среди вещей Брайса не было обнаружено ничего противозаконного или подозрительного. Полицейские решили, что Ласписа способен самостоятельно продолжать путь, но попросили его сначала поговорить с матерью. Карен поинтересовалась у сына, что он делает. Брайс ответил, что просто складывал свои вещи обратно в свой внедорожник, потому что полицейские только что обыскали его. По словам Карен, Брайс утверждал, что был здесь только потому, что планировал встретиться с друзьями. Имен парень не называл. Неизвестно, кем были люди, которых он охарактеризовал как друзей, и почему ему пришлось так долго их ждать. Помощник шерифа удостоверился, что с Брайсом все в порядке, предположил, что парень скоро поедет домой. Той ночью Кристиан заметил, что ранее он пропустил звонок от Карен, поэтому перезвонил ей и узнал, что Брайса все еще нет дома. Он предложил еще раз поискать его и доложить о результатах взволнованной матери. В конце концов он нашел Брайса именно там, где его оставили полицейские. Капитан сказал ему, что ему пора ехать домой, и предложил последовать за ним на его собственной машине. Брайс согласился с этим планом, и Кристиан проследовал за ним 10 миль, прежде чем остановиться, чтобы сообщить Карен, что ее сын сейчас находится на межштатной автомагистрали 5, и направился в их сторону. Ночью Брайс остановился на заправочной станции, чтобы запастись бензином и газировкой. 20 минут спустя сыну позвонила Карен. Он не ответил. В 1:50 родители снова позвонили Брайсу, и на этот раз он взял трубку.
Однако на вопросы парень отвечал уклончиво и отказался предоставить какие-либо сведения о своем точном местонахождении, заявив, что в этом районе нет никаких указателей и что слишком темно, чтобы увидеть какие-либо ориентиры. Словно для того, чтобы предоставить хотя бы какую-то информацию, которая могла бы развеять беспокойство родителей, Брайс сказал Карен и Майклу, что согласно информации его GPS, он прибудет домой в 3:25 ночи. В 2:09 ночи Брайс поговорил с родителями в последний раз. Он сообщил, что устал и планирует остановиться и вздремнуть. Карен и Майкл подумали, что это хорошая идея, учитывая, что сын не спал как минимум сутки. На следующее утро супруги Ласписа проснулись от звука дверного звонка. Полагая, что сын наконец вернулся домой, они бросились к двери. Им хотелось наконец поприветствовать Брайса. Однако Карен и Майкл были неприятно удивлены. Вместо Брайса на пороге дома оказался полицейский из калифорнийского дорожного патруля. Он спросил их, есть ли у них бежевая Toyota Highlander 2003 года выпуска, и Ласписа объяснили, что этот автомобиль принадлежит их сыну. Далее офицер сообщил им, что машину нашли на дне 25-футовой насыпи возле озера Кастайк в 5:30 утра. Автомобиль лежал на боку с разбитым задним стеклом. Предположительно, Брайс попал в аварию и разбил окно, чтобы выбраться из внедорожника. Его кошелек, мобильный телефон и ноутбук все еще находились внутри автомобиля. Также были обнаружены 2 маленькие капли крови Брайса, одна на подголовнике пассажирского кресла, а другая на заднем сиденье. Эти следы указывали на то, что водитель, возможно, получил лишь легкие травмы. Впрочем, нельзя было исключать, что при аварии он получил и внутренние повреждения. О том, где находится сам Брайс, было неизвестно. Рядом с местом происшествия была обнаружена расстегнутая спортивная сумка. Предположительно, Ласписа открыл ее, чтобы что-то взять перед уходом. Однако, что он мог взять с собой и почему оставил другие важные вещи, остается загадкой. Исследование следов шин выявило один из наиболее тревожных аспектов аварии. При спуске с холма Брайс ускорился. Это обстоятельство заставило задаться вопросом, намеренно ли он совершил аварию. В поисковой операции участвовали полицейские как пешком, так и на лошадях и на автомобилях. Были привлечены водолазы, а также собаки, специализирующиеся на розыске живых и мертвых людей. Территориально обследовали и с вертолетов, но безрезультатно. Поисковые группы кинологического отдела полиции К-9 проследили передвижение Брайса на Лейк Хьюз-Роуд до заправочной станции и стоянки грузовиков. Там след парня оборвался. Вероятно, кто-то мог его подобрать. Тщательные поиски на озере Кастайк, имеющего максимальную глубину около 300 футов, а также вокруг него, велись несколько дней. Однако ни дайверы, ни правоохранительные органы не обнаружили никаких следов Брайса. Единственной дополнительной информацией, с которой им пришлось работать, были кадры с камер наблюдения. На них было видно, как Брайс ехал по Лейк Хьюз-Роуд в 2:15 ночи, всего через несколько минут после того, как сказал Карен, что собирается вздремнуть. Его снова видели в 4:29 утра, когда он ехал по той же дороге. После этого его машина больше не появлялась в кадре. 4 сентября 2013 года, всего через несколько дней после исчезновения Брайса, полиция отреагировала на сообщение о пожаре возле озера Кастайк, последнего известного местонахождения Брайса. Офицеры прибыли на указанное место и обнаружили обгоревшие человеческие останки. Хотя многие ожидали, что эти останки принадлежат Брайсу, но в конечном итоге выяснилось, что это не так. Поиски Брайса Ласписа продолжались. Ласписа были недовольны ходом официального следствия по делу об исчезновении единственного сына и наняли частного детектива. К сожалению, усилия сыщика также не привели к появлению каких-либо новых фактов, которые могли бы прояснить тайну исчезновения Брайса. Однако, частный детектив пришел к выводу, что, вероятно, парень получил травму головы во время аварии. В результате могла возникнуть амнезия или состояние диссоциативной фуги. Это могло помешать Брайсу сориентироваться. В 2015 году Карен и Майкл наняли специалиста по гидроакустике для проведения еще одного исследования озера Кастайк. Впрочем, и усилия этого специалиста не дали ничего, что имело бы отношение к делу Брайса. За прошедшие годы было много неподтвержденных свидетельств о том, что Брайса видели в штатах Орегон, Калифорния и Техас.
Однако с момента исчезновения парня не производилось никаких действий с банковским счетом, кредитными картами, номером социального страхования и паспортом Брайса. Первоначально полиция считала, что Ласписа покончил с собой, поскольку его поведение в дни, предшествовавшие исчезновению, указывало на возможность суицидальных мыслей. По другой версии стражей правопорядка, парень решил устроить побег из собственной жизни, подстроить аварию и имитировать собственное исчезновение, чтобы затем начать все сначала в другом месте. Впрочем, родители Брайса никогда не допускали, что их сын добровольно решил бросить все, в том числе и семью. Никогда не убегал из дома, никогда не было такой серьезной проблемы, которая заставила бы Брайса буквально захотеть уйти из своей жизни. Он слишком сильно любил нас, и мы тоже любим его, сказала Карен. В 2022 году на странице сети Facebook с говорящим названием «Найди Брайса Ласписа» сообщалось о достоверном появлении пропавшего в Миссури, штат Монтана. Фотография мужчины, который выглядел как точная копия парня, только постаревшего и растрепанного, стала вирусной в интернете. Детектив Итан Смит расследовал зацепку, выследив двойника. «Мне удалось подтвердить его личность, и это не Брайс», — сказал позже Смит. «Я верю, что распространяемая фотография молодого человека на велосипеде в Миссури, который выглядит как Брайс, и есть этот парень. Но, к сожалению, это не Брайс. Я был поражен сходством между ними». Что случилось с Брайсом после несчастного случая, а также то, что беспокоило его в дни, предшествовавшие его исчезновению, остается загадкой. Однако полиция не считает, что он умер от полученных травм в результате аварии. Учитывая его злоупотребление психоактивными веществами и сообщения о беспорядочном поведении, вполне возможно, что у молодого человека случился психический срыв, и он живет в ослабленном состоянии ума, не осознавая себя. Что могло случиться с Брайсом в 2013 году? Вопросов в этом деле до сих пор гораздо больше, чем ответов. О чем он хотел поговорить со своей мамой накануне исчезновения? Почему его автомобиль оказался в озере? Кто копался в сумке пропавшего Ласписы? Правда ли Брайс кого-то ждал на дороге, или это было шуткой его воспаленного ума, одурманенного Вайвенсом? Чьи сгоревшие останки были найдены возле озера, и связано ли это с исчезновением Брайса? Делитесь своими версиями в комментариях. Кто эти страшные люди, совершающие немыслимые преступления, и как вовремя определить, что человек, с которым вы общаетесь, нарцисс или психопат? Как сохранить себе жизнь, когда вам стало понятно, что вы находитесь рядом с такой патологической личностью? Смотрите информацию на нашем основном канале, ссылка на который стоит под этим видео. Прошу вас не забыть поставить лайк за нашу работу и подписаться на наш канал, чтобы не пропустить новые истории о чудовищных преступлениях, совершенных нарциссами и психопатами. Подписывайтесь также на наш телеграм-канал, ссылка на который указана ниже. Там мы ежедневно публикуем информацию о новых преступлениях психопатов. Если есть интерес к резонансным преступлениям известных людей и звезд шоу-бизнеса, подписывайтесь на наш второй канал, ссылка на который будет указана ниже.